какие-то особенности для людей с сердечно-сосудистыми заболеваниями? Для людей с сердечно-сосудистыми он просто необходим. Единственное, что я повторюсь, не начинается с больших объемов. Пол чайной ложечки, смотрите, комфортно, все можете увеличивать до чайной. Если какие-то пошли прыжки немножечко в давлении, то тогда лучше их принимать оба, и сол, и кор, потому что они оба очень хорошо друг друга балансируют. Противопоказания только индивидуальная непереносимость, которая встречается один раз на 10 тысяч человек. То есть есть люди, у которых, например, там, аллергия на малину, именно на черную малину. Я вот за целый год консультации один раз такой случай встречала. А так вообще он именно разработан настолько, что он может спокойно применяться, начиная с неонатологии, то есть мы применяем грудным деткам. Сегодня, кстати, годик моей племяшки, Марии. Это моя родная сестричка, родила третью девочку, и с 5 дней ее жизни, то есть 25 июня 2016 года они по капельке уже применяли продукт по моей рекомендации. То есть, поверьте, я это делала не с целью провести какие-то эксперименты, а с целью просто помочь заложить ребенку качественные органы и ткани. И ни один синтетический витамин ребенком не был принят. Косточки формировались качественно, суставчики, зубчики, да.